медведь стороной меня обходит. Но я маленький беззащитный, детей не трогаю. А я красная шапочка. Так меня мама с папой и бабушкой прозвали. Бабушку мою зовут брату. Добрый фея к себе на бал позвала. Но добрый фея сегодня праздник. Она пригласила туда многих и хочет им за добрые дела сделать подарки. Да? А почему ты идешь, а не твоя бабушка? Там тебя никто не ждет. Бабушка моя старенькая, она мне так и сказала. Я вышла, не дойду до дома добрый фея. Ноженьки плохо ходят. Лучше ты сходи и передай гостинцу. Ай-яй-яй, как мне жаль твою бабушку. Что там? Да вот гостинцы, пирожки для доброй феи. А ну дай сюда. Ах, какой гостинец, еще теплый. Ах ты, девчонка, скажи спасибо, что я отнес тебя к бабе-яге. Вот та бы тебя зовут? Меня Красная Шапочка, а вы Василиса Прекрасная. Я вас сразу узнала. Красная Шапочка? Какое прекрасное имя! Секрет сохранить.
как бал. Я им устрою бал. Вот негодяй. Мне насладиться злостью выпал час. Мерси. Друзья мои, как я вам рада. Всегда со мною вместе вы. Ну что ты, фея, ты всех красивее, ты всех милее. Не узнаю тебя сегодня. Ты это фея, ты. Друзья мои, чтоб время не теряли, хочу о помощи просить я вас. Ты лучше, фея, не темни, рассказывай, что ты затеяла. Так молви, не тяни. Фея добрая, всех гостей, отрави-ка поскорей. Как? Зачем? Мы этот бал должны сорвать, чтоб празднику там больше не бывать. А этот колокольчик поможет вам гостей собрать. Это же фея добрый колокольчик, я видел у нее такой. Да, я похитила его. Даю его тебе, Яга. Надеюсь, ты с ним справишься сама. А ты поможешь ей и проследишь. Надеюсь, в деле ты не навредишь. А вот и зелье вам заправить лимонад. Его и спить там будет каждый рад. Довольно ждать. Пора в дорогу! Thank you.
хочет потерять. Как мне теперь гостей на праздник звать? Ведь все придут только по зову колокольчика. А вдруг осмелился им кто-то овладеть? Втайне от меня забрать? Быть может, это вновь проделки феи зла. О, если это так, то ей не сдобровать. О, мой колокольчик, мой колокольчик! Я иду на его зов! Скажешь нам сама, я никогда не причиню вам зла.
Пусть счастьем озарятся ваши лица, а в душах царствует всегда добро. Желаю вашим всем мечтам осуществиться. Стать добрым никогда не поздно. И с добротой нам опоздать нельзя. Радуйтесь всегда и солнцу, и звездам. Дарите радость всем всегда, друзья! Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогой добра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогой добра. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба ведет себя не как сестра. А если слуга пуда, не уплывай на чудо. Спеши к нему всегда иди дорогой добра. А если слуга пуда, не уплывай на чудо. Спеши к нему всегда иди дорогой добра. Ах, сколько будет разных сомнений и соблазнов. Не забывай, что эта жизнь не детская игра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный.